Вот наше жилье. Хороший такой здесь этот видовой закуточек. Айпетри в облаках. Дива, скала Пания. Это Синий Ис, там Алупка, там гора Айпетри. Красиво. Айпетри в облаках. Мы уже на горе Кошка. Основная гора там. Мы еще здесь. Класс, повезло. Смотри, как оно красиво это освещает эту вот долину. Вообще красота. Ну что, нормально или еще перефоткать? На горе Кошки мы гуляем. Красивый поворот. Эта дорога вообще очень живописная. Красивая. На Севастополь. Голубой залив. Бухточка. Горы. Смотровая площадка с горы Кошка. Птички поют. Высотища, красотища. Очень. Гора Кошка. Мы дошли до носа горы Кошка. Вот тут такой заканчивается таким тупичком. И там такие эти. О, какая пропасть. Ага. А я буду, да. Маки красивые тут такие. И скала такая красивая. Зря они туда пошли. Ой, красота. Красотами болотами. Красотами, болотами. Так, и тут уже сверху красиво смотрим. Отсюда видно и Коцевели, и гору Кошка, и трассу. И вот там Синий Ис. И еще и Айпетри. Вот мы в обсерваторию идем, Семейскую. Сколько тут дольменов таврских. Ничего себе. Захоронения. Это вообще древние, доисторические. Те, кто здесь жили до всех событий. О, смотри как. Тут прям, Оль, тут прям форма сохранилась.
Ничего себе. Облака над горами. Они такие, ну, вот он поет у нас на балкончике. Боимся спугнуть. Ничего себе. А где вторая? Она так отдыхает. Отдыхает. Ну еще спой. Заодно интерьер сниму. Вот это мне нравится. Дизайн. Картина. Интересно, что это? Наверное, это все-таки дрозд. Он с оранжевым клювом, Оль? Угу. Значит, это дрозд. Вы слыхали, как поют дрозды? О, это прям про него песня.